опять поднимаются эти никчемные вопросы о семейном насилии. Я повторяю эту мысль, что надо целовать ноги нашим бойцам со стороны женщин, которые прошли этот ад войны. Получается, если твой муж служит, то насилие с его стороны можно потерпеть? Именно так сказал ведущий Соловьев Лайв Карнаухов. Наш депутат Госдумы Владислав Даванков резко негативно высказался о словах Карнаухова. И я его полностью поддерживаю. Соловьев Лайв. Либо разгоняйте быдло ведущих, либо слезайте с госфинансирования и работайте на донаты. Я и более 176 тысяч россиян уже подписали манифест в защиту прав женщин. Цель – 1 000 000. Подписывайте манифест на сайте голосженщин.рф. Мы против домашнего насилия.